Всем привет, меня зовут Михаил, и сегодня мы будем проходить как бы под вот она и, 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 и мови сделана, не на английский, а на китайский. як как я у нас тут будет вот такая соревнование, нам будет пройти все блоки, тут обсидиановая дорожка, песочная, вот стекловая, обман, І саме перший уровень. Как вы видите, ми падаємо от її. Ну, а ми починаємо розливатися. І дивіться, якщо я вийду за погано. Так, щоб натратити оце красиве дерево, друзі, ви бачите його, на ньому багато лист. Я добуду буду блоки у нас тут. Це саме найкрута тактика. Вона не пробігла в цій гір. Зараз я там хочу добути дерево і потім, дивіться, друзі. Да якщо ми сюди. І все, мене телепортувала, друзі. Так що туди краще не йти. Це. Трест. Ага, Перше дерево зроблена. Тут у нас я обман. Я куда-то милый друзья. Его нам треба. Ладно. Я когда будет против, если я делаю так. А потом вот так пройду, вот так. Вот так, вот так и вот так. Вот а тут. Вот так, как-то. Давай. Тут специально, ребята, как вы видите, если для нас тройный клавушки, то мы попадаете. Вот вы видите, вот тут есть яма, в какие мы сразу упадем, и тут нам нужно быть уважным, чтобы там тянуть свиту. Потом цветок. Самый последний блок свету, там да вид я не знаю, как они взломали ведрок. Это же невозможно, ребят. Как это? Вот скажите, вы когда-то могли скачать мод и сломать ветрок? Это же ненормально. Ладно, вытратил на доски. Все равно никто не заметит. Вы же, ребята, знаете, что... Это дерево, оно красивенькое. Так что оно будет расти, я буду там немного глядать. А вот я вытрачу вот дуб там, який был там. вот что там дуб некрасивый. Давай так. Пробуем. Теперь ломаем москву. Так, я пос э доступ получил. Теперь я могу ломать скол за одну секунду. Так. У нас есть дай-ка побоя Тут у нас блок для ресурсов. Тут камень и диаманты. Ну и... Ладно, мне же позволяют, так что я могу немножко так побудить тут. Давайте давайте. Коті тоді треба швидко робити, так що давайте. Як ты будеш швидко робити? Ну а ви тверд пережином поставить і підпишись, як що ти любиш Україну? От я люблю Україну. А ви пишіть у коментарях. Если вы не любите, вы можете не подписываться. А если любите, подписывайтесь. Всем до побачення. Ой, извините. До побачення. То есть... За... Этой ямой. Друзья, всем до побачення. Всем И вы тоже можете... А я пойду, пока тут ты покажешь вот так, как-то вот так, вот так и вот так, так тут сломаем. Ой, блин. Ну ладно. Я же смогу одну секунду быть. Надо вытас... Вот так. Как-то вот Как-то... И тут у нас есть лопата. Хотя бы что-то. Ребята, ведь у нас тут есть кактусы. Кактусы. Вот эти вот тыквы и сундук. Ловушка и лопата. В том числе, какой мы сможем... Копать песок и землю Песок свыше. И как тут мы можем взять себе? Вот это можем взять себе. Вот это вот это. Вот так вот так вот так вот так вот так. У нас уже дети предметы появляются, ребятки. Так что это круто. Смотрите, ребят, это круто. У нас есть и кактус, и песок, и сундук, и доски, и тыква, и яйца, и даже лопата. Но, ребят, к сожалению, у меня нету черти, а вот там лопаты крутой какой-то. Но главное, что есть. Ребят, на жаль, нету там сатиры, но Подойдет лопата. Мы же не стыдно лопать. А, так м -м, много часов почти ем. Так что вот я делаю тут для нас шахту блоков. Сейчас мы будем тут добывать измельку. Чтобы добираться как-то. Зараз через пів хвилини мені повинні видати алмазне кайло. Бо тут алмазне кайло ніяк не добути. Бо ви ж бачите тут. Не так багато островів. Ось так, друзі. Завис, что так ставим. Ну, и, короче, так, ребята, делаю. Короче, обчистим всю территорию. Ходить нигде не будем, но главное, я чтобы как-то... Ой! Вот так. Бу! Ха! Ребята, смотрите. Бу! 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 Бу, бу. Ладно, это смешно, но не так. Давайте снимем эту тыкву. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот Та. Тут обсидиан. Он нам придает, это кто не будем его ломать слопаты. Вот так. Очень много блоков добыл. Так. И 18. Это почти сто. Как-то пойду-ка. Я подожду, пока нам Кайо выдадут. Пим-пим-пим-пим. Музыка куда? Музыка Дай, Да, ребят, все, мне выдали Кайо. Вы представляете, ты мне дай алмазную лопату и Кайо. Ну хоть она деревянная, но уже круто. Так, давайте копаемся сюда. Вот так, чтобы не упасть. Копаем. Так, давай. Зермая тут скопала, а он ну, и ладно. Зато не будет страдать. Тут это... А тут нам не можно. Можно даже секунд, минуту стоять. Это уже остров. Ой, нужно же было верстак скрафтить. Ну ладно, для этого нужно что-то 4, а 4 это 2 и 2. Я это знаю. Ребята, а если вы знаете, пишите комментарии, что 2 плюс 2, мы знаем, будет Пять. Ладно, ладно. Четыре. А тогда... Ещё и паути должны... А паути это уже две доски, как я знаю. А две доски это будет ничья и один плюс один, я думаю. Да, дос. Вот мне выдают четыре паути и верстак круто. Теперь добываем каю. Вот это вот. Теперь у нас не деревянные. Деревянные мы можем сохранить. А, уже коп... Мы можем сохранить деревянные, но копать уже вот этим. Ну, еще камень, да с дубом. Потребуешь. Тут всі ресурси добувати, щоб виграти друзі, так що я і намагаюся це зробити разом з вами. Я думав, що зараз піду погуляти, ну ні, мені прийшли сказали, якщо програєш, ти виграєш десь 30 або 10 тисяч гривень, так що... Сейчас я их копаю. Тут все заради. Ру. Вроде давай. Ага, ага, так, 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 так. Короче, друзья, покажу, кого Докупаю заїзо. І останній бок і все. другий я докупав все заїзо, яке тут і було. Дивіться, тут 16 заїзо. Ото, тепер крафтимо печку. А так? Ага. И приплавляем зареза. Это можно приплавить палкой. Ну короче, ребят, прибавляется пока. И потом мы скупаем умазить и умазить. Мази, мази, мази. Ладно. Ребят, а мы пока подождем. Тут, чтобы не уметь через какую-то хворуну, я делаю подкоп специально. Давайте. Так, так. Ну. А, два золотых слиток. Ну, зрозуміло, мне нужно один заедный слиток. Все. Давай, друзья. И все. Мы сейчас то сделаем. Собі. Править. А, так, це треба мої доски які я вже робив. Знову збирати. Ага, ага. Якось мені вже їсти, ну і ладно. Затім тихо потім поїм. Да, друзі. Все. Мне треба было накопать okay. рыбу. ну no, и так, Забы... я выкопаю, а oh, Так, копаємо так це. вот это и вот это под землю, что... ну храним, а заидну кирку не сохраняем. А берем и купаем диаманты. Так, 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 так! крутяк. Друзья, это уже круто. Видите, я добыл диаманты. А в меня еще у меня 16 диамантов, як и было У меня 16 диамантов и 60 уровень. Так, друзья, я как разумею. Ну, а теперь берем блоки. Сохраняем диаманты. Идем вот так. Раньше земли на этот остров. Вот так. И копаем теперь все на этом острове. І тут еще ламмать капітать. 17 і 18. І смарагди. Теж погано. Вони як гроші. Зможу з е жителями торгувати. Круто. Ну, а тепер можна пічку взяти в руки. и зробити. Знаю петкоп. Я думаю, Марак, ты так что у меня уже все мой уровень. Ладно, давай. Да! Давай добудем себе вот это вот. Обсидиан. Ребята. Давайте. Ох, добудем, будем его как это быть? Вот так-то будем. И как-то вот так. Вот так. Так, что мне тут еще можно делать? Ага, только один алмазный блок. Шляпу. Шляпу. Вау! Я уже круто выгляжу. Ребят, как будто шахтер Миша. Ладно, давайте добываем обсидиан. Это, ребята, очень крутое выживание было. Мне прям очень понравилось. Но если вам, пишите в комментариях. Пим... Пим... Встретимся, когда уже выкопаю почти весь. Все, ребята, я почти все выкопал. Мне, наверное, кажется, что это хватит на портал. Так что давайте. Ага, как-то вот так. И, и делаю. Вот так. И вот... Так. Все, ребята, еще нужно обсидиан, походу. Обсидиан. Вот так. И останев ок, наверное. Не, я думаю, можно этот обсидиан зайвым назвать. смотрите что. Тыкву эту. <свес> <свес> Ладно, поднимемся. А то все мы не выкрой, так что. Вот так. И, короче, ребят. Давайте. Бьем лопаты. Что, короче, бьем? Что я добыл? И идем сражаться. Там будет весело. Пошли. Ну, ребята, мы прошли? Как вы поняли, эти задания. Вы только на, на меня посмотрите. Сколько мне ресурсов выдай? Мне выдай алмазную броню. Вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. Это круто. Вот только на, на это посмотрите. И на это. Вот. красивенькими. Я ума идти. Давай, ребята, скрафтим из них инструменты хотя бы. А то мне еще и выдают творчество Ну, как вы поняли, у меня и так алмазные броня мне выдают. Так что э мне инструменты краще скрафтить. А по нужно. Угу. Так, зробимо палки. От так, друзі. Ну, все. Я тепер можу зробити собі діамантові інструменти.

это круто. Ну а с вами был я. Миша Пой, всем пока.